мачехи. Вот я говорила, что заболеешь, что будешь шапку одевать. Так. Мама, я просто чихнула. Молчи, не спорь с матерью. Мама. Так, все, болеешь. Лекарства сейчас будем принимать. Так, градусник, быстренько, градусник, температура на высокая. Температура. Лекарство, быстренько лекарство. Где? Стой, на, держи, все, держи. Ну, мама, Так. я просто чихнула. Так, горло проверить надо. Так, сейчас будем лекарства принимать. Вот тебе, вот все принимать. Не дай, вот кто еще заболел, с какой скарлатиной. Да еще тут пневмония. Нет, все, лечиться, все, лечиться. Ну, мама, я просто чихнула. Не спорь с матерью! Тихо, Все. да.